В общем, на работе находясь, у нас 28-этажный дом, и поэтому в случае поломки лифтов это приходится ходить пешочком. Но это если мы снаружи, а если мы внутри окажемся лифта, ну приходится ждать, пока, пока не придет только со специнструментом, его разблокирует и выпустит того, кто там есть. Ну, в общем, повелось так, что мне... захожу я в лифт, и он застреет. Как застреет? Закрывается дверь, и он просто выдает error, ошибку, и он уже работать не будет. То есть его открыть нельзя. Он может быть открыт в целях безопасности, чтобы человека как бы не раздавило, только с, снаружи и специнструментом. Это занимает несколько часов, пока этот человек придет. И в общем я понимаю, все, полдня потеряно, потому что я там буду сидеть и ждать, пока меня выпустят. Я наблюдаю картину о том, что это как раз на первом этаже было, о том, что те люди, которые видели, что я застрял, совершенно спокойно занимаются своими делами и никто вообще не реагирует о том, что позвать на, на помощь. Сеть там не берет никакого оператора. То есть те операторы, что у меня есть, они просто, ну, в общем, крестики. Я понимаю, все, буду ждать несколько часов, пока кому-то не нужно будет этот лифт, и меня выпустят. И тут такой, боже, слушай, ну ты сколько ты мне раз показывал, чего ты можешь, как ты умеешь. Остановлюсь я в лифте, успокаиваюсь. Я говорю, боже, ты, ты откроешь любую дверь. И вот с такой внутренней спокойствием и уверенностью думаю. А попробую-ка я открыть их. Хотя двери лифта изначально заблокированы, чтобы человек, который там застрял, не пытался вылезти, потому что, ну, смертельные случаи вообще очень просто, потому что он застреет как между этажами, так и на этаже, просто его может раздавить плитой. Они не открываются. И вот я тяну на себя створки лифта, и они открываются совершенно спокойно. И те люди, которые стоят перед дверью, такие вкопанные стоят и понимают, ну, вообще такого как бы, ну, и не было, и не должно было бы быть. И, ну, я не сказал, конечно, то есть, по, по какой причине это, но по вере вашей дано будет. И вот в этот же самый день, то есть Бог меня выпустил из заточения, измученного на свободу. И в этот же самый день у нас постоянно есть человек, который отвечает за ключи, и поэтому открыть помещение можно только изначально, взявший предварительно эти ключи. И вот эта беготня, ключи берешь, отдаешь, отдаешь, берешь, и меня отправляют в склад, где все ценности есть, и там, там особое внимание. Туда попасть можно только по ключу и опять же сразу же его вернуть. Я, в общем, есть необходимость туда попасть. Ключа нет, но есть другой ключ. Я понимаю, сейчас это нужно будет найти этого человека, попросить объяснить для чего, потом вернуть, отдать. И я наугад достаю ключ просто втыкаю в замочную скважину и посторонний ключ открывает ту дверь, которая вообще ну, закрыта на, на надежный замок. И открывает ее не тот ключ, а не от той двери. Взял я, что мне необходимо, я ж пробую, наверное, вернуть как было, чтобы вопросов не было. Нет, он только открывает. То есть Бог открывает двери, но для нас их не закрывают. Поэтому вот в один день показал, что Он открывает двери, как помещение, так и лифта, и отпускает, и делает свое чудо. А я вам приношу благодарность, а Ему хвалу, славу, честь. Бог настолько нас любит, Он, он в каждом мгновении нашей жизни. Когда-то пастор Наташа, наша Потопаева, благословенная пастор, свидетельствовала, как соседи тоже не могли открыть дверь и она вышла, что-то там у них замкнуло, и они мучились там, очень долго мучились. Она потом вышла и помолилась во имя Иисуса, пусть дверь откроется. Она открылась. Да, они смогли после молитвы, потому что Бог, Он живой, Он же, Он везде, во всем, Он все. Нет ничего невозможного для Бога. Расслужение наших ловитью я Отримав таке откровення. Будь вірним мені. Майже слова я почув. Але настільки мене тягнуло до цієї думки, що будь вірним мені. І ти побачиш, наскільки я вірний тобі. Слухайте, я від цього, мене, я сп'янів від цього, від того, що я почув. что я отримав. Мне настолько, мне настолько вражило наше служение, наши давиты, что думки за думками у меня шли. Но Бог каже, как сказала пастор, и твои думки будут мною приняты, твои думки станут моими. Боже, что за служение? Я вам очень благодарен, пастор. Що ви таке організували, але вами, оч, вас очолював Святий. Я впевнений. Все в мене. Дякую, церква. Я раба, взагалі нічого не що це, це вся слава Господу, дайте йому велику славу. Якщо ви відчуваєте тут Бога, то я тут не при чому, це Він прийшов. Тому дайте йому велику славу, я вас умоляю, дайте йому. Він достойний. Халілуя. Доброго дня, дорога церква. Я хочу засвідчити в тому году я шукав собі роботу, і Бог мені дав роботу, і не то що роботу, і житло плюс безплатне. Да благословить Господь і ще й гарною зарплатою в ім'я Ісуса. Так сьогодні це свідчення для когось тут в залі. Що для вас, якщо ви шукаєте роботу, Бог дає. Беріть, беріть прямо зараз. Ми свідельством поражаємо всякого ворога. Значить, всякі препятствия на е, дорозі пошуку вашої роботи вже зараз прямо розрушилися. У вас буде робота, сама краща, саме високе оплачування. І якщо у вас недостаток у фінансах, Бог дасть вам достойну зарплату, де буде достаток. Амінь. Халілуя. Мир вам і благодать, любимо церковь. И мое свидетельство простое. Вчера еду в общественном транспорте, и Бог дает попутчика. Ну, к стыду моему, скажу, мужчина, но язык не закрывается. И я уже говорю, Господь, давай что-то делать, потому что я уже не могу, у меня уже уши это самое. И я говорю, ну, он там разварит, разварит, потом говорит, я там плечо болит, и в больницу ходил, и таблетки, и, короче, 3000 тысячи выкинул, и ничего, не, результата нет. О, думаю, ты попался на, как раз на крючок. А теперь послушай, я, говорю, я уже с момента покаяния забыл дорогу в поликлинику, кроме как проходить очередную комиссию там или еще что-то. А так я забыл дорогу в поликлинику. Он видит, что не берет меня, говорит, а вот война, а что ты скажешь насчет войны? Я говорю, то же самое скажу. Библия четко отвечает на этот вопрос. «И смирится народ мой, который именуется именем моим, и помолится, и взыщет лица моего, и обратится от худых путей своих, и я услышу с небес, и прощу грехи их, и исцелю землю их». Все, мой собеседник тише воды, ниже травы. Никакие вопросы больше не интересовали его. Воздадим славу Богу. Иисус Господь! Иисус Господь в Украине! Иисус есть ответ, да? Ми повинні бути його устами, ногами і руками на кожному місці. Амінь. Благодаті вам, брат, продовжувати не зупинятися. Будьте багато церква. Я благодарю Бога за все, що я з того року вже працюю на постоянці. І я благодарю тільки Бога, тільки його за все. Дякуємо, Господь. Дякуємо. дякуємо. Так, у нас ще один брат. Давайте поособливому привітаємо. Наш брат служить дуже багато всім нам. Знаєте, моє свідчення таке, воно довге. 20 років у мене всередині було унині і якась пустота. Щось не те, не те. прикидається, вроді молиться, вроді славиш Бога, а внутрі не відпускає. Не відпускає, може, у когось це є те ж саме. І я навіть залишив цю проблему, думаю, ну, якось Бог вирішить. І приходить Бог і говорить: Я є життя. Я є життя. Я є любов, і моя любов є життя. А життя є насолодує. насолода, насолоджується життям. Не дивись, що ти зробив так, не так. Не дивись на релігію, яка говорить, що треба так молитися, так читати, як зробити. Слухай мене. І прийшла радість, прийшла перемога і прийшла свобода від проблем. Дякую, Богу.